Здравствуйте, уважаемые подписчики и зрители нашего канала. Для начинающего садовода вырастить хороший урожай моркови не так уж и просто. Тут очень много нюансов и правил, как при посадке, так и при дальнейшем уходе. Но зная их, вырастить крупную и ровную морковку не составит труда. Сейчас расскажу про основные моменты. После этой информации качественный урожай сможет вырастить даже начинающий садовод. В первую очередь важно выбрать правильный место под посадку. Данная овощная культура лучше всего развивается на освещенном солнцем месте, поэтому в тени ни в коем случае не сажаем. Также не используем землю, где до этого росли пряные травы, такие как укроп и петрушка. Ну и конечно, где в прошлом году росла сама морковь. Там тоже лучше не сажать. Морковь очень сильно любит рыхлую почву с показателем кислотности от 6 до 7 pH, так что очень внимательно отнеситесь к подготовки грядки. Чем рыхлее будет земля, тем ровнее, крупнее и красивее получится морковь. Для разрыхления нужно использовать просеянный песок, торф и перегной. Очень важно, чтобы на грядке с моркошкой было как можно меньше твердых объектов. Дело в том, что на ранней стадии развития корнеплод настолько нежен, что если натыкается в земле на препятствие, то становится искаженным, некрасивым и растет неправильной формы. Поэтому нельзя вносить на грядку с моркошкой хвою, листья, плохо перепревший компост и так далее. А на глинистом грунте морковь тоже приобретет уродливую форму из-за сильного сопротивления при росте. Перед посевом моркови грядку перекапываем и рыхлим граблями. После этого в заранее проливаем землю из лейки с водой. Если же полить после посадки, то земля сильно забьется и морковь может частично не взойти. Сеять морковь лучше всего в начале мая, когда земля достаточно прогреется. Для посева я использую сухой песок. Для этого размешиваю в любой посуде стакан песка с семенами. Так у меня получается равномерная посадка. После посева очень важный момент. Так как семена очень мелкие, а всходы нежные, нужно просто присыпать посадку рыхлым перегноем. Через 2 недели после всходов проливаем грядку кальциевой селитрой. Для этого добавляем 1 столовую ложку на 10 литров воды. Примерно через месяц после всходов начинаем прореживать посадки, чтобы морковь росла в комфортных условиях. Эту процедуру делаем на глаз. По мере роста раз в 10 дней вносим такие подкормки, как азофоска, а в дальнейшем по 1 разу подкармливаем амафосом и сульфатом калия. Полив осуществляем по мере просыхания земли, но не заливаем посадки и не забываем удалять сорняки с грядки. Следуйте советам и делитесь своими результатами в комментариях, а также не забудьте заглянуть в описание под видео. Там вы найдете ссылочки на лучшие садоводческие интернет-магазины. Всего вам доброго!